Всем здорово, банда, с вами Плей. И мы продолжим играть в этот квест. Мне игра очень зашла. И я думаю, почему бы не продолжить. Что же, погнали. Что сделаем? Так, никаких проблем. Думаю, так сойдет. Так, мы остановимся на каком-то квесте. Так, посмотрим на карту. Ух, ёшкин ты кошкин. Нам надо убить дракона. Жестяк. Это жестко. Это жестко, ребята, это жестко. Поиск мага. Погнали! Есть новости, касающиеся Верховного Мага. Жду вас у себя. Привет! Не знали, что к Верховному Магу было применено древнее заклинание. Это заклинание заперло магическую энергию во флягах. Что? И что нам теперь делать? Взяли зелье, которое вернет Верховному Магу его магию, если он его выпьет. Маг протягивал флягу с зельем. Но как это сделать, если он неизвестно где? Пока мы варили это зелье, магическая энергия продолжала стекаться в одно и то же место. Я отмечу его для тебя. Блин. Так, посмотрим, где это. Окей, погнали. О, можно еще и поспать. Тут никого нет. Не вижу следы. Дай мне пас. Все, мы сохранили игру. Плохо что-то она видит следы. Идем прямо по следам. Не, он же движется по кругу. Постоянно потеря магической энергии свела его с ума. 2? Да, блин, а 2. Карта. Перейдем по пещере. Как бы живущие там чудовища его не покалечили. Нужно расправиться с чудовищами. 5-й уровень, для 4-й меня зашибись. Ух, стоп. Ай, надо кайти. Слушайте, это уже пещера для меня порогом. Подожди. Блин, а где секрет? У меня вопрос. Идем, мне интересно. Какая бешеная бранина, блин. Не, ну должна где-то быть. Ну, это ж бред. Если в этой игре... Я чуть-чуть от этой игры уже отвык. Так, что тут я чуть не сдох. Боже, ребята, я чуть не сдох. Иди ты вон! Баран ты тупой, блин. Да ну это бред, ребят. Я хочу забрать эти сундуки, блин. Очень хочу. Баран. Я тоже баран. Вот такой кот. Так.
Я смогу. Я смог. Окей. Как это? Это босс просто. О, начали что-то. Я была. Ура! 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 Да здрасте, я ваш тётя. Я же не маг. Что мне тут один урон? Ну, меня все равно никогда не спасет. Там есть развилка, кстати. Мы на нее не пошли. Я чуть не сдох. Сколько у меня хп? У меня 3 хп. Ребят, все будет. Не ж быстро атакуют. Мама! Сейчас проходим калибровку. Ран. Не видно просто мешки для опыта. А чего это? Ё-моё, это было рисково, конечно. Ну, типа халявный десятки. Это по десятке, это слишком. Краем глаза вы замечаете кота городского вида, выходящего из пещеры. За ним! А где он? Ребят, покажите, где он. Я здесь скажу. Золотой сундук, но там ничего не говорил. Верховный Маук. Кис-кис. Он не отвечает. Скорее, давай ему зелье. Вы помогаете коту официально. Ты спас меня, спасибо. Вы пришли сюда, чтобы спасти короля. Ты знаешь, что с ним случилось? В каталице появился белый кот и проклял короля. Я пытался его остановить, но странным образом лишился магии. Как нам снять проклятие? Я найду способ. Мои ученики свяжутся с тобой, а пока прими это в знак благодарности. Посох мага, спасибо. Мяу. Тут все маги выглядят одинаково. Ну ладно. Я 6-й уровень. Умри. Тихо. Я чуть не вышел. Вот у них 6 опыта дают. Так, а что тут? Мясо. Ну и кто это написал? Я, ты же поможешь нам, правда? Поможем, конечно, мой тронутый бешенством друг. Один торговец продал нам прекрасное мясо, но мы его съели все. Помоги нам найти еще мясо. Прошу, нам нужно мясо. Копать мой лоток. Копать мой лоток. Она мне сейчас кинется. Иди мясо. Копать мой лоток. Все, я нашел название для серии «Копать мой лоток». Это прекрасно, да просто. Ай, игрушек. Вот у нас слышь. Ай. Погоди, ты это слышал? Мяусо. Это что? Они рычат?
Шевелит лапами, мне нужно больше мяса. Да, 7-й левел. Я шапнул левел. Офигеть. Тихо. Массовое просто. Испепеление. Собирайте больше мяса. Нужно срочно возвращаться, а вдруг они совсем ожидают. И тебя съедят. Да и тебя иногда тоже, хотя невозможно всех на точно. Все равно. Копать мой лоток надо быстрее. Вот ваше мясо. Точно, так пахло то мясо, которое принес торговец. Ой, а что это вы все тут делаете? Ты слишком медленно работал, мы уже подумали съесть тебя. Спасибо, блин, не надо. Шутка, просто шутка. Спасибо, вот, возьми. Класс! Что-то наконец-то на долбаного воина. Ура, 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 ура. У меня 5 брони, детка. А, блин, это все идет это. Драконы. Ну, можно, да. Копать молоток. Топ-фраза копать молоток. Классно. Вы взяли с доски странный амулет. Иллюминати! Ту-ту-ту-ту-ту. Эй, селяне, что это за амулет? Это листок! Не нас игнорируют. Они что, чары наложили? Ну, видно. Эй! Дай посмотреть. Смуги летает вокруг амулета. Это листок. Я вижу магический след. Он приведен к заклинанию. Папа-папа-пара-па, подожди. Да, я зайду сюда. Здоровчик, брат. Как дела? Коснись лечебной лапки, и ваши раны вмиг исцелят. Исцеление! Конечно, чувак, дай это быстрее. Класс! Ой, блин. Сюда. Не, давайте я поставлю. Сюда ставим лечебную лапку. Ого! Ну да. Слушайте, так сейчас мы можем и на дракона идти с лечебной лапкой. Ой, что? Статус, смотри, тут какая-то надпись. Наши боги великие древние не только подарили нам речь, но и научили своему мастерству. Интересно, еще такие есть? Уже 2 нашли. Значит, есть. Мама моя родная! Залетел, конечно, просто. О, зазыби. На земле есть метка. Она похожа на метку на амулете. Магический след обрывается на этой метке. Погоди-ка, я слышу чудовищ. Гаддемит просто. Я тебя обожаю. Ай. Знаете. Кушай, деточка, не обляпайся. О, класс. Не носит много времени. Кайтим его. Кайтим. Да, быстрее на метку. Папа, подожди. Статуя, смотри, какая-то надпись. Недолго продлились мирные годы правления великих древних. И вскоре в этот мир пришли драконы. О, черт. Интересно, а еще какие есть? Кота боже. Ты откуда? Амулет. Мне нужен амулет. Ужас. Отойди на паурник. Отошел. Отдай мне амулет. Она хочет амулет, который мы нашли в городе. Не отдавай, брось его в воду. Окей. Мяу? Что это за странный символ? Откуда вы здесь появились? Почему я ничего не помню? Божечки, кошечки, мне надо отдохнуть. А так тоже говорю, божечки, кошечки. Мне кажется, те, кто видит этот символ, следует за амулетом. Кто-то заманивает котов.
Тут жуткий город. Надо знать, кто за этим стоит. Давай обыщем город. Ну, дракона пока, наверное, идти все-таки не буду. Именно сейчас. Пока мы выполним дополнительные задания. Побег. Ого, нифига себе. 15 левел. Божечки, кошечки. Давайте подкрываем кейсы. Альфа-руины, пятый уровень. Да еще наездят. Вообще. Ой, это что такое? Yes. Ух ты! Ух ты! Мохнатая броня. Ну зашибись теперь. Нет. 5 урона заблочить, это довольно-таки большая уже. Ё-моё, им по одному урону наношу. Что за бред? О, магия наносится как раз как надо. Они уязвимы к магии, блин. Да подохни ты уже, в конце концов. Нате, кушай, деточка. Погнали так. Опа! Горите в огне. Ёшкин кошкин. Тихо. О! Просто one shot, one kill. No luck, just kill. У меня ключа нет какого-то. Блин, чё? Дайте мне ключ. Нужен ключ. Я зачистил альфа-руина. О, да. 10-й левел. Класс. А теперь можно мне кузнецу? Скачать. Я ничего не вижу, когда она подходит. Это красное поле. Ой, 15-й. Много. Давай испытаем свою удачу. Итачу. Шляпа мага, как раз то, что нужно. У меня она сейчас где-то. Но мохнатая была здоровчика. Ого, 4-й левел. Вау! Клинок ниндзя минус защита. Если у меня было много защиты, может, тогда бы использовал. 6 урона. Ничего себе. Угу. То есть на 1 меньше буду наносить. А здесь вообще все не носили. Ну давай. 9 урона. Это прикольно. Давайте последний квест. Не, давайте попробуем все-таки пойти на дракона. Вот меня прямо так и манит тут сейчас пойти на дракона. Будем 5 опыта. Алло. Блин. Я тупанул, ребят. Давайте я добежу. Ну, я добежал. Погоди, ты уверен? Я знаю, что ты уже убил на дракона. Но это совсем другое дело. Нам надо купить сил, много сил. Я смогу! Надо мелких вот этих мощников убить сразу. А у меня 18 урона! Боже, они отъезжают, я не знаю что. Ай, правда не наносит, блин, это тоже немало. Ё-моё, я чуть на огонь не попал. Тихо, тихо, тихо. На тебе. Чмошник ты поганый. Кушай
Фенечка, не облетайся. Тихо. Блин, накопи ману. Я тоже хочу так. О, все. Хиляемся, ё-моё. Похилялся на свою же голову. Тихо. Тихо. Пойдем. Я не заметил этой фигни. Боже, нет. Я сейчас сдохну. Вон. Мерзкое ты существо, блин. Я котенок. Как-никак. Тихо, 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 тихо. Тихо. Кайтим, кайтим, кайтим. Ходи. Он еще дракончиков начал призывать. Ну что за фигня? Чувак. Серьезно. Да это капец просто. Тихо. У сейчас соседи стучат. Ну вообще зашибись просто. Да ё-моё! Я ему не могу просто давать, чтобы он... хилялся. Надо всегда его бить. Все, красное поле. Тихо. Ё-моё! Хорош! Ура! Мы лучшие! Это точно! Пламя-клык! О, я здоловак! О, боже! Не мерещится? Это же твоя сестра. О, зашибись, сестренка! Обломчик, ребят. 4 брони минус. Ну 5, думаю, вполне нормально, нормально. Здравствуй, Бублин. Да здорово. Ха-ха, поглядь за мою иллюзию. Няу, верни ее. Еще рано, маленький дух. У меня еще осталось 2 дракона. Следующий ждет вас в воде. И это смеется. Я прицепил к дракоту волшебный маячок. Теперь этот кот драный приведет нас прямо к твоей сестре. Пошли по его следу. Ну, ребята, а это мы уже узнаем в следующей серии прохождения Cat Quest. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Я буду всем очень рад. Пока!